Давай, зажигайся. Ё-моё, ну что тебе еще надо? Вот не факт, сейчас разгорится. Лень, расскажи, каково оно разжигать костер после дождя? Слушайте, да без подготовки хреново. Надо было ножом разрубить дрова. А теперь придется И что делаешь? топливом поливать. Что за топливо? Да не надо портить. Нормально. Сейчас все будет, Серега. Не доверься. Доверься и отойди. Вот реально. Доверься и отойди. Раз. Два. Отошел. Не, камеру бы оставил бы я. Ну ты бы сказал. Там еще газ остался. Ой, фантастика. Да, не спортивно, зато мы не спортсмены, мы туристы. Уже все испробовано. Ребят, не страдайте ерундой. Все, подача газа. Газ надо спустить. Просто берете автоген. Подвис.